Получили посылку с магазина AliExpress. У нас насос автомобильный фирмы 70 МАИ. Заказ был с Таймол. Откроем аккуратно, по возможности, чтобы не повредить посылку. Посылка, коробка даже закрытая, не вскрытая, новая. Она не хочет открываться. Все, открыли. Нужно держать все в кадре. Инструкция. Чуть не надо. Компрессор. Вспотел сразу. На месте. Нужно будет включить, проверить.